Здравствуйте! Это седьмой урок нашего обучения в программе 1С Камин. И в нем мы с вами научимся вносить изменения по сотруднику. Какие могут быть изменения? Человека перевели на другую должность, или у человека изменилось начисление заработной платы, изменился оклад, изменился график работы, да, и так далее. Как это сделать? Мы нажимаем вот здесь, там где кадровый, на изменение левой клавишей мышки. Нажали. Высвечивается вот такой документ изменения. Здесь ставите номер приказа. Я поставлю просто от балды. От какого числа произошли изменения? Мы, пускай с 1 июля. У какого сотрудника? Мы с вами ставим, что выбираем сотрудника, у которого изменения. Значит, как только мы выбрали нашего Петрова, у него с одной стороны высветились старые данные, то есть те, которые были у человека. Так, какого мы там его числа принимали? 16 июля, да, поэтому у нас приказ не может быть от 16, да. Так, пускай 17 числа у него произошли изменения. А то у нас человек принят был 16, а изменения мы вносим 1 июля. Как-то нелогично. Итак, значит, что мы делаем? Старые данные у нас остаются, нам надо поменять новые. То есть, что у него меняется? К примеру, он был техник, стал специалист второго разряда, второй категории. У него осталась там 5-дневная неделя или у него изменилась неделя, вот на 6-дневную неделю. Оклад изменился. И также, в общем-то, больше у него ничего не поменялось. В плане отпуска все так же. Таким образом, что если у него добавились какие-то изменения, удержания, то, соответственно, они тоже здесь вносятся, эти изменения. После этого мы нажимаем «Записать». И, в общем-то, вот он сам и приказ об нашем изменении. Форма Т5. Здесь уже вносится прежнее место и какие-то новые данные, что мы ему поменяли. В общем-то, ничего сложного, мы сделали, распечатали и подшиваем к нашим кадровым приказам. Программа уже автоматически вносит эти изменения в его личное дело. Нажимаем ОК для того, чтобы этот документ провелся. Когда документ проводится, у него вот здесь горит зеленая галочка такая, которая говорит о том, что документ проведен и теперь участвует во всех поисках. Если у вас остались вопросы, спрашивайте, с удовольствием на них отвечу. Смотрите следующие видеоуроки.